Сергей Шапаем, как вы из я хотел спросить, вот э, наш сегодняшний круглый стол, это жилищно-коммунальное хозяйство, экология, инженерная инфра инфраструктура и транспорт, в принципе, обсудили все аспекты, кроме экологии. А вот э, стратегии какие-то изменения в этой сфере предполагают? Давайте мы договоримся таким образом. Во-первых, еще не все выступающие список экология присутствует первое я буду вынужден убежать ну дальше по... но я бы хотел вам ответить сразу на вопрос первый приоритет который был и есть и Харьков это доказывал и будет доказывать ну, вот с точки зрения экологии три темы за которые я отвечаю. потому что электротранспорт у нас не снимается а настраивается не снимается а восстанавливается мы после позвала Советского Союза, в прошлом году впервые открыли там Юрисную И это построили, с нуля построили, это там не было. На проспекте Победы. Кажется, что мелочь, но вы посмотрите с людьми, которые ей пользуются. Я понял, я тогда Смотрите, показал подозр... вам Класс, транспорт, да, транспорт. я вам отвечаю сразу. Приоритет электротранспорту был и будет. И это важно. Ну, для нас это важно. По крайней мере, та, такая система, а Пушкинская? Пушкинская увеличила, я никаких проблем нету, я готов отвечать, я лично инициатор этого проекта, снятия трамвая. И экологически, экологически, улица Пушкинская, центр выиграла. Минимальный простой трамвай, вы знаете, вообще транспорт на улице Пушкинская, где не трамвай. Мы долго тут спорили, профессора в этой академии, меня практически на куски раздавали. Вы знаете, сколько я могу ответить, минимальный простой среднесуточный, днем я имею в виду контроль, это все два с половиной часа. Теперь возьмите формулу, если вы занимаетесь экологией, я не являюсь экологом, там есть расчетная формула, я применяют по всей Европе, везде, я речь. Возвращаясь к примеру, я вам приношу. Демонтаж зеленых насаждений по улице Рыбовской. помните, в тот же период? Вот да. да. был большой скандал. Но мы сделали, мы все с тем, что, знаете, как говорят люди ученые, сделали замеры до и замеры после. Ну, и то было. 14 раз. За счет того, что пробка перестала существовать. 14 раз улучшилась экология в этом есть. Это не наша. Но общая ситуация же на Романске ухудшилась за счет э, сильной жары, например, э, сейчас, и температурных показателей. А скажите мне, пожалуйста, еще раз. Я вам назову массу городов, меньше тротуара. Это много улиц, не одна, дверь, не больше одного метра. я прошу прощения. Мы сделали то, что сделано в нормальной стране. Там здесь появляется пробка на какой-то важной улице, развязывающей в центре города, ее нужно убрать. И убрать ее нужно, в первую очередь, для экологии. Потому что эта же улица лежала не только там, но саму например, Я отрываюсь в улице Пушкинской, считаю себя до сегодняшнего дня, при всех аргументах за это. против, и говорю что кушать, скажи, стало лучше. Реально лучше. И меня, не знаю, как у вас, но условно, я вырос в этих краях на улице Пушкинской, заканчивал первую школу. у меня здесь живет масса друзей и знакомых, и взрослых, которые, многие из которых, ну, уже их родители, там, или бабушки, дедушки, возраст. Сначала очень возмущались, а сегодня говорят спасибо. К сожалению, да, что я думал, что уже как бы вот доклады подходят к концу, мне, мне будет очень интересно послушать доклад именно вот по среде Харькова, потому что среда Харькова это не только выбросы, хотя и выбросы в том числе. У нас сейчас, ну это известный факт, происходит глобальное потепление. Температуры в Харькове летом очень высокие держатся сейчас долго и и в этом отношении рыморская, которая полностью пропитается Солнцем, она очень некомфортна в том числе и для жителей. То есть я об этом вот, ну, я спросил, я подожду, Я, не я спросил, я подожду. так вот, было интересно, как это будет решаться именно в стратегическом плане в Харькове. Спасибо большое.